Мы требуем немедленно освободить Александра Кольченко, как и всех остальных крымских заложников, как и всех остальных политических заложников, заключенных, которых Россия держит за стенками. Сегодня поводом для акции стало то, что сегодня в этот день должно было рассматриваться очередное состояться заседание суда в Москве по Саше, но его было перенесено на четверг. Гольченка! Коли беруть лівого активіста, антифашиста і звинувачать, що він терорист правого сектору, то ну, тут ну, щонайменше шизофренія, а що найбільше такий цинізм просто, а, ну, який спрямований на те, щоб будь-якої політичної активності в Криму просто не було. Путіна дало! Готченка дало!